привет, катаны, с вами Мидзуки, и я думаю, за долгое время, пока я делала музыкальные видео, вы уже соскучились по моему голосу, хоть я и проводила стрим, но на него пришли не все. Ну так вот, это последняя часть фанфика «Пойму тебя без слов». И Ангелина Балерина была права по поводу того, с кем разговаривал Бражник и о ком они говорили. Поздравляю! Ну так вот. Это заключительная часть, я надеюсь, она вам понравится, я надеюсь, она не будет скучна и банальна. Ну что ж, я думаю, пора приступать. Поехали! Мой сын? Адриан! Габриэль, ты совсем не следишь за своим сыном. Ну как? Так вот откуда у него кольцо. Он Нуар. Ты такой смышленый. Заткнись и быстро приведи сюда мою жену. Ты думаешь, я тебя послушаю? Ты ошибаешься. И тут ворвались мы с котом. Вот он, леди! Отец? Адриан, ты все-таки кот? Да. Прости, пап, но я не мог тебе рассказать. Я понимаю. Алло! Я вам не мешаю случаем, а? Тем временем, пока Габриэль Агрес и Адриан отвлекали Бражника, я прокралась мимо него. Слава богу, что он не заметил меня. Я забежала в какую-то комнату. Там было очень темно, но мне просто негде было спрятаться, чтобы обдумать свой план и поискать предметы, которые нужны будут для победы над Бражником. Я почувствовала что-то мокрое, присев на пол, и поползла по этим мокрым следам. Я увидела там человека в полумертвом состоянии. Этот человек был весь в крови, и это была девушка. Не могу сказать, что девушка, скорее женщина, блондинка, выше меня явно. Позже, когда я повернула ее лицо на себя, я поняла, что это мама Адриана. Я скорее проверила ей пульс. Фу, она жива. Я вздохнула с облегчением, ведь все-таки это мама Адриана, и все думали, что она погибла до этого момента. Мне надо было срочно ей помочь, но ведь талисман удачи мне нужен и для того, чтобы победить Бражника. Я, недолго думая, поняла, что все-таки нужно помочь маме Адриана. Пусть она останется жива, и мы победим Бражника в другой раз, но ведь мама — это самое дорогое. Так как мне больше ничего не оставалось, я использовала талисман удачи. Талисман удачи! И мне выпала аптечка. Я быстро обработала раны и перемотала все бинтом. Сережки пикали, и с каждым разом у меня становилось все меньше и меньше времени. Я была просто растеряна. Я не знала, что делать, ведь я не могу здесь оставить миссис Агрес совсем одну. Все же я сообразила, что делать. Я подняла на руки миссис Агрест и быстро выбежала из комнаты, отдала ее Габриэлю Агресту и сказала им бежать прочь. Кот был очень рад, что его мама жива, но сейчас было серьезно не до этого. Мы остались втроем. Бражник, я и кот. У меня оставалось 3 минуты. Я сказала об этом коту, да и Бражник уже заметил. Он решил воспользоваться шансом и потянуть время, убегая от нас. Бражник, ты трус! Хватит бегать! Ты что, не понимаешь, что я просто пытаюсь тянуть время? Упс, проговорился. Кот, у меня осталось всего 2 минуты. Надо что-то делать. Я никак не могла ничего придумать. В голову просто ничего не лезло. Я не могла придумывать план на ходу, пока бежала за Бражником. И, посмотрев на Нуара, я поняла, что фактически он кот. Значит, у него есть когти. И он мог бы прыгнуть на Бражника, вцепиться в него когтями, не отпускать его. И я бы забрала у него камень чудес. Точно, Эврика! Но
как это сказать Нуару? Ведь если я сейчас попытаюсь ему что-то сказать, что-то крикнуть, Бражник все это услышит и точно как-то защитит себя. Думай, Леди Баг, думай! Я не знала, как рассказать план коту, но он посмотрел на меня своим обычным дерзким взглядом, улыбнулся и подмигнул мне. И сделал все то, о чем я думала. Как? Кот прыгнул на него, вцепился когтями, и я забрала у него камень чудес. И как вы думаете, кто был под маской Бражника? Адриан был в шоке, ведь когда-то в детстве он видел своего дядю, близнеца Габриэля. И мы просто были в шоке. Дядя, как ты мог? Тебе не понять. Ты ведь один ребенок в семье. Понимаешь, мы с братом не поделили девушку, а точнее твою маму. Но она выбрала неверный путь и пошла к Габриэлю. На тот момент я был очень зол. Я не знал, что делать. А еще я не знал, что твоя мама Павлин. Моя мама Павлин? Да, представляешь, я тоже был в шоке. Кот, я обратно превращаюсь. О, Тики, прости. Ничего, мы ведь победили. О, да. Так что? Что случилось дальше? Позже я плутал один, совсем один. Даже родной брат не хотел приютить меня. Все потому, что боялся, что я уведу у него твою мать. Когда твоей маме пришлось спасать мир в другой стране, твой отец отпустил ее и подумал, что она умерла, когда сказали, что ее больше нету в городе, и он нигде не мог ее найти. Но на самом деле, на тот момент я нашел Нуру и схватил твою мать. Я миллионы раз спрашивал ее, не хочет ли она быть со мной, но она сказала, что останется верна Габриэлю до конца своих дней. И вот, уже почти целый год, что вы ее не видели, она была у меня. Все, что я могу тебе сказать, это то, что тебя ненавижу. Ты испортил мне весь год, все Рождество. Все, ты испортил мне все. И это твой последний день. Стой, Адриан, не надо. Катаклизм! Адриан, постой. Пожалуйста, прекрати. Не надо причинять другим боль, если ты почувствовал ее. Просто отпусти. Ведь твоя мама, она жива, с ней все в порядке, и это самое главное сейчас. Да, моя леди, ты права, спасибо. Все, я свободен. Прочь отсюда! И да, кот, я хотела спросить, ты что, умеешь читать мысли? Как ты смог реализовать мой план? Как? Леди, не забывай, что мы связаны. И наши Квами тоже. Я просто понял тебя. Просто почувствовал. Короче, в общем, жили они долго и счастливо. Все было отлично, как и кончаются обычные фанфики. Ну что ж, катаны, всем спасибо за просмотр. Я надеюсь, что вам понравился этот фанфик. Я надеюсь, что вы сейчас не сидите и не ревете, что, мол, вот этот фанфик закончился. Сейчас мы хер дождемся, пока Мидзуки выложит новый. Но я уже начала писать новый фанфик. Но я не скажу, я не буду спойлерить. Так что всем добра, катаны. Пока-пока.